надоели эти гонки, лучше Monster Truck. Кажется, я знаю, что нужно делать. Закажу машинку в интернете. Какой бы мне выбрать? Это то, что нужно. Доставка только через 2 дня. Это же очень долго. Что же мне придумать? О, идея. Вот моя волшебный стул. Ура, получилось! На картинке она выглядела по-другому. Машинка станет большой. Вот это другое дело. Вот это подойдет. Это то, что нужно. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока.